Приветствую вас, дорогие зрители канала печиискамня.рф, любезное сердце нашему подписчики. Сегодня 1 февраля, и к этому дню что у нас сделано на проекте «Голландский кухонный камин против печного комплекса». У нас сформирован шатер, подрос он. Внутренности мы покажем в следующем ролике. У нас защищены деревянные поверхности, войлоком пропитанным в глиняном молочке и жестью. И дымоход обит пока жестью, пока обит войлоком, пропитанным в глиняном молочке. Но сейчас мы приступим, защитим его тоже жестью. Здесь также сформировано будущий дымоход. Он будет у нас 4×4. И кирпич у нас необычный, донские зори, он немножко поменьше обычного кирпича. Благодарю за внимание. Здесь у нас сформирован хайло русской печи, то есть дымы из русской печи, плиты под казан будут подниматься этим дымоходом вверх, ударяться в эту перемычку литую бетонную. Здесь будет перекрытие, и они будут стелиться вдоль этого перекрытия и уходить вот сюда в дымоход. Вот здесь у нас сформирован так называемый дымосборник. Он, видите, такой гладко оштукатуренный, для того, чтобы здесь вихри враждебные не бушевали, а газы плавно проистекали. И его физический смысл какой, что вот здесь в этом узком хайле еще за ужином у нас будет заслонка 350 мм, она будет сужать еще это хайло. И в этом узком хайле по закону Бернулли и по эффекту будет наблюдаться эффект Вентури, то есть увеличение скорости потока. А вот в этом дымосборнике у нас будет некий объем, который будет позволять сглаживать пульсации, аэродинамическое сглаживание будет происходить, пульсирующих каких-то потоков, где больше-меньше поступает воздуха снизу и так далее. Благодарю за внимание. Над левым крылом камина у нас поднимающиеся дымы и воздух будут не просто ударяться об какие-то напуски кирпичам, а мы здесь озадачились тем, чтобы сделать такую благородную аэродинамическую поверхность, чтобы здесь сопротивление движению воздуха было поменьше. И это сделано для того, чтобы из этого угла воздух направить вот в это место. Здесь у нас пойдет дымоход.